открытие отделения сестринского ухода для паллиативных больных. Важное событие, которое, безусловно, послужит толчком для быстрого развития социальной медицины республики. Чтобы вы понимали, это непривычное и такое табуированное для пожилых понятие, как дом престарелых. Это настоящий медицинский центр для реабилитации тяжело больных. Пока отделение рассчитано всего на 13 коек. Чуткий медперсонал, приятная атмосфера и высококвалифицированные специалисты гарантируют спокойное пребывание пациентов в стационаре. При этом работает отделение в круглосуточном режиме. Сегодня в отделении работает врач, который именно специализируется на оказании паллиативной помощи. Кроме этого, еще для наших пациентов по показаниям проводят консультацию узкие специалисты, такие как хирург, офтальмолог, психолог, психиатр и врач физической и реабилитационной медицины. Получают пациенты здесь и массаж, а также проходят курсы лечебно-физической культуры. Так что можно сказать, отделение сестринского ухода не курорт, но что-то близкое. Здесь пациенты наконец могут отдохнуть от бесконечных походов в поликлинику, необходимости ухаживать за состоянием своего здоровья и беспокойства по этому поводу. Так, например, Анна Готовцева в стационар легла вместе с мужем. До этого ей приходилось ухаживать за супругом после проведенной ему операции. Ой, я так рада, что придумали такое отделение. Я так рада, что мы попали. Ну, хоть месяц я отдохнула, сама подлечилась, и муж подлечился. Довольны оказываемой помощью и другие пациенты стационара. В общем, больница мне понравилась. Очень хорошие люди, внимательные, и чистота, порядок. И всегда, когда надо, все они здесь. Поэтому я доволен, что персонал хороший. Важно отметить, что на базе стационара совместно с некоммерческой организацией «Долгожить» реализуют и социальные проекты, направленные на развитие паллиативной медицинской помощи в регионе. Сейчас наша организация «Долгожить» реализует социальный проект по школе домашнего ухода для родственников паллиативных пациентов. У нас, конечно же, в планах реализации и других социальных проектов, в том числе и респисной помощи для семей. Также мы будем развивать волонтерское движение. В рамках открытия отделения пациентов навестила и вице-премьер республики, которая вместе с персоналом стационара вручила больным подарки ко Дню пожилых. Как отметила Ольга Балабкина, это долгожданное и важное событие в рамках исполнения послания главы республики Айсена Николаева Госсобранию о совершенствовании системы медицинской реабилитации и паллиативной помощи. Сарглана Неустроева, Григорий Николаев, Якутск.